Привет вам, задушевные братья, со всех славянщины концов. Привет наш всем вам, без изъятия, для всех семейный пир готов. Недаром вас звала Россия на праздник мира и любви, но знайте, гости дорогие, вы здесь не гости, вы свои. Вы дома здесь, и больше дома, чем там, на родине своей. Здесь, где господство незнакомо иноязыческих властей. Здесь, где у власти и подданства один язык, один для всех. И не считается славянство за тяжкий первородный грех. Хотя враждебной судьбиной и были мы разлучены, но все же мы народ единый. Единой матери, сыны, но все же, братья, мы родные. Вот-вот, что ненавидит в нас, вам не прощается Россия, России не прощают вас. Смущает их и до испугу, что вся славянская семья в лицо и не другую другу впервые скажет «это я». При неотступном вспоминании о длинной цепи злых обид славянское самосознание, как божья кара, их страшит. Давно на почве европейской, где ложь так пышно разрослась, давно наукой фарисейской двойная правда создалась. Для них закон и равноправность, для нас насилие и обман, и закрепила стародавность их как наследие славян. И то, что длилось и веками, не истощилось и поднесь, и тяготеет и над нами собранными здесь. Еще болит от старых болей вся современная пора, не тронута косого поле, не срыта белая гора. А между нас позор немалый в славянской всем родной среде. Лишь тот ушел от их опалы и не подвергся их вражде, кто для своих всегда и всюду злодеем был передовым, они лишь нашего Иуду чистят лобзанием своим. Опально, мировое племя, когда же будешь ты народ? Когда же упразднится время твои и розни, и невзгод? И грянет клич к объединению, и рухнет то, что делит нас. Мы ждем и верим провидению, ему известен день и час. И эта вера в правду Бога уж в нашей не умрет груди. Хоть много жертв и горя много, еще мы видим впереди. Он жив, верховный промыслитель, и суд его не оскудел. И слово «Царь-освободитель» за русский выступит предел.